Всем здорово. Вот задняя крышка РПН нового образца. Вот здесь все нормально, кроме того, что нет проточки под второй сальник. Можно проточить и ставить два сальника. Если оно перекроет вот это вот отверстие смазочное, для этого случая вот есть. И здесь проточка для слива масла. Вот у кого вот такие вот крышки нового образца, вот можно переделывать их под два сальника. Вот здесь надо просверлить отверстие напротив канала 3,5 мм и вот здесь проточку сделать. И все, и будет вам счастье.